Кварцит малиновый для бань, печей. Вот пока вымыл, высушиваю, потом поставлю в конструкции, где он будет закреплен, не будет падать максимально ближе к стенкам камина. Ну и потом узнаем, сколько он должен нагреваться. Вот верхний уже тепло принял, эти еще холодные. По цвету видно, да, что влага еще не вышла. Потом узнаем, какой эффект. Если все будет нормально, тепло будет от него действительно распространяться, тогда больше приобрету, выложу тогда из заднюю стенку сверху. Такой эксперимент, чтобы дрова не сжигать зимой, много пробовать использовать такие камни. Это конкретно кварцит.